Судя по твоим напорёгам, видно, что ты сидел в Сибири. И что ты был вором. Отец мой на дядю бы тратил. Начальство в машине чинил. Мне 15 было, когда я начал запчасти продавать. Тебя насильно накалывали? Ни разу. А с кумом дела имел? В карцере гнил не раз. Ты в питерских крестах сидел? Дюжина ходов в СИЗО. Меня звали Пинь за упрямство. Отец твой был сука и фраер, что на власти въябывал. Так? Точно. Отец мне никто, а мать... Нет у тебя матери. Один хер она, блядь, была. Да. У меня нет ни отца, ни матери. Я живу в законе. Я по воровскому закону жил, живу и буду жить. Поэтому свободное место на твоей груди, на коленях будет заполнено звездами. Я умер, когда мне было 15. Я мертвец. Сейчас я круглые сутки на зоне.